Приют для диких, спаси меня. Медведь проснулся. Да, София? Привет. Привет, девка. Привет. Ты что, проснулась, да? Ты спала, что ли? Да ты моя красота, спала она. Приют для диких, спаси меня, Карина Далакяна. Чего ты испугалась тюльпана? Вон тюльпаш там околошмачивается. Вот она, красотка. Красотка, да, проверяет тут все. Кто, что, кто там, скажет, дрыгается, непонятно.